Костя. А что то? Макси? Вот. А где хозяин? Ну да, если там они. Да. Ну да. Хозяин. Я не знаю, какой ЗАГС Олеговой. ЗАГС Олеговой. Я в любом ЗАГСе могу. Вот Коля место нашел. Еще вперед надо. Можно вот вперед, если зайду вот сюда, ну что? Чуть-чуть вперед. Все. Это держи. Вы начинаете. Вам тоже будет, да? Кто? Что он поет? Я пила сегодня. Что он поет? Элман, да? Да чё в нос-то? Зачем в нос? Всех вас видит камера, поэтому максимально давайте устроим больше шума. Буквально 20 секунд осталось до начала прямого эфира, поэтому, друзья, Я думал, что
Мы надеемся, что у вас такое же непохожее настроение, как и у нас, собственно говоря. Эй, вы там! Друзья, как слышно нас здесь сегодня? Эй, вот там, на балконе все, нас слышите, да? Да? О, вот и привет, всем привет, кто нас видит, слышит. Это прекрасно. Что по этой стороне у нас, друзья? Ребята, мы вас слушаем, видите? Мы видим всех, мы видим ваши глаза, ваши руки, это прекрасно. И не замечаем, что здесь так много собралось людей, все такие похожи друг на друга. Это прекрасно. Это по-настоящему здорово. Поехали! Она музыка у нас похожа. Двигайся в тако, одно стату. Чтобы народ свою слова повторяй себе. Ты не такой, как все. И пусть никто не поймет, у нас будет точно слышно здесь. Это не похоже, я не похожа. Мы не похожи на остальных. Ничто не тревожит, сегодня так можно. Просто немного становится другим. Все равно, что мы не похожи. Одна музыка у нас похожа. Все равно, что мы не похожи. Одна музыка.
музыка у нас потужней. Все такие разные танцы. Нам одинаково это все нравится. Двигайся вместе с нами. Не стесняйся, давай поиграем. Поднимай руки вверх, пока кричи, нажимай. Это все нам нужно тебе. Просто поверь, там и сегодня немного людей. Настало время перемен. Волны звука угаси нет. И тебе никто не скажет где. Все равно, что мы не похожи. Поднимите руки выше. Все равно, что мы не похожи. Музыка у нас Вот это скромняки здесь собрались. Вечеринка только начинается, друзья, раскрепощайтесь. Вообще редко встретишь в России таких закрытых людей. Обычно все врываются и все танцуют. Вы точно москвичи? Вы точно из России все? Эй, Россия! Что, мы идем дальше, улыбки видно, а вот танцы нет. Ну это пока видно. Вишка, включай этот виш. Всех этих месяцев с нами бит, вот эту душу рядом, и снова я, краеугольный камень подбил, всех этих месяцев с нами бит, вот эту душу рядом, остановиться, нельзя остановиться, когда остановиться совсем нельзя. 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 Yeah.